Вот а, если рассматривать для... всю трагедию по Беловайскому, это же не один день. Для вас это какой день? Когда это началось? Ну, когда стало понятно, что наше пребывание там, в общем-то, бессмысленно. Когда, когда нам место требуемой помощи мы просили, в общем-то, немного мотострелковую uh -huh. роту. на так. танков. Uh -huh. а, прислали в общем-то, вот эти условно боеспособные mm -hmm. подразделения добровольчества, из которых из 200 человек, как потом оказалось, боеспособными было там около полсотни, может, чуть-чуть больше. Mm -hmm. Mm -hmm. Это специально было? Ну, а вы вот yeah. уже, как бы, это решает, каждый решает сам, но когда котел, при том котел, который очевидно, понятно, любому, что там организовывается котел, я согнали все добровольческие батальоны, которые смогли. То есть Азов и Шахтерск, ну Шахтерск это вообще как бы такое недоразумение. С разных сторон Донбасс, Азов, Днепр, был Чесон, Свитесь, Рота Днепра. Донбасса заходилось 80 человек ну, судите сами, достаточно ли силы для захвата города, в котором был целый крепкий мир. Изначально мы сдались по гарантии, где нас? Вас угу. 9 го мы выходили, мы были в голове, принялись в голову. Угу. Чудом, потому что был. Наш транспорт, войсковой транспорт, забыл, бус, «А Рено Трафик, Это моя так, для, для, для понимания, чудом, слава Богу, Выскочили, якобы зеленый коридор, при том, что руководство знало, что зеленого коридора не было, я, я еще раз повторю, мы оказались почти в голове переговоры, которые они вели с русскими, происходили много раз дополнительные какие-то переговоры, которые ничем не закончились. И как машины разъехались, и в тот момент начался вот, собственно говоря, это, это каждый должен, человек, у которого есть голова на плечах, он должен решать сам. То есть, да, это случайно все произошло, что собрали добровольские батальоны в одной точке, что, зная уже по сути, что некоторые российские части, небольшие подразделения там, на уровне рот и занимали господствующие высотки, в частности вот там, где нас передавали между, между Бешевым и Новым, Светом с 7 августа. Все три наши попытки захода на власть происходили у на них на глазах. Ну, десантники, мы, ж, мы общались, они тоже не совсем себя чувствовали в своей тарелке. То есть, ну вот, они скрывали, кто они. Может, мы практически не содержались, то есть одну ночь мы провели на поле в русле, есть, нам связали руки, завязали глаза. Мы, вероятно, еще хотели перед этим пошутить, ставили, выставляли на колени, то есть дергал там что-то автоматное, Вот, Ночь провели, вот нас выложили, ночь провели на класс. Утром нас передали сепаратистам. Если передачи все видели, ролики они снимали, как нас выгружали с помазок, перед этим два часа продержали на солнце, э, запакованном практически герметично ну, условно, но тем не менее. БВХ Т, больше 60 человек в одном КАМАЗе, два часа на солнце без воды. Потом сказать на камеру, смотрите, в каком состоянии значит, нам попали украинские военнослужащие. Добровольческие батальоны отделили от э, общей массы, офицеры отделили от общей массы. И перевезли а, в Донецкое СБУ. Там мы не пробовали двух часов, потому что пришла команда вернуть нас обратно. На тот момент одна из что на тот момент было около, уже, было около 200 пленных русских десантников так и не понимаем, почему нас отдали, нас поменяли. 80 человек было передано колонии Красного Костя. Единственное, чего я жду от батальона, от своего пребывания в батальоне, это дождаться, пока оттуда выдернут парни. Мы, мы, просто мы не знаем, что делать. Те, кому следовало бы об этом беспокоиться, у них другие другие проекты, выборы и так далее, весь сентябрь не делать ничего что мы заставили признаться, а в частности, из своего комбата, что еще сентябрь не делать для этого ничего. Люди... само вспомина... вспоминать об этих людях, это, это уже это неприятно. Сколько там еще человек? 97-98. Ну, не на камеру бы сказано, тоже там что я расскажу. Думаю, что если сепаратистам предложат в обмен на, на кого-то из тех, которые ну, сейчас не чухаются, которые должны были заниматься обменом, а не чухают, не, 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 не чешутся. Чешут. Какой вариант? еще мы начинаем рассматривать.